Всем привет, друзья, с вами Машка Соколова. Ну что, по названию ролика вы поняли, какую сегодня триумфальную совершенно тему мы будем обсуждать. Итак, я возвращаюсь к турнирам. Прошло 1,5 года, как я не выступала, и вот наконец-то это свершилось, и я возвращаюсь на сцену. Собственно, подписчики моего инстаграма уже в курсе этой темы. Если вы не подписаны на инстаграм, обязательно это сделайте. Ну, а, собственно, зрители канала, вот сегодня я вас порадую такой новостью. Итак, собственно, у меня был достаточно затяжной соревновательный сезон, порядка почти 8 месяцев, где я набрала большое количество медалей, как вы знаете, и после этого я ушла отдыхать. Точнее, я начала свою подготовку, собственно, к соревнованиям в про-категории, да, я забрала про-карту, теперь я официально про-элит IFBB атлет, собственно, но подготовка моя сорвалась в силу того, что у меня были проблемы со здоровьем, именно с сердцем, и с почками, и вообще со всем подряд. Но, собственно, я отдохнула как следует, набрала сил и поняла, что что-то как-то я заскучала. По большому счету, на самом деле, соревнования мне сейчас не сильно-то и нужны, но, тем не менее, я поняла, что я безумно люблю это дело, мне нравится подготовка, мне нравится сам соревновательный процесс, естественно, сцена, купальники и все вот это. Плюс ко всему, меня в этом году ждет большое количество поездок. В силу того, что я забираю про-карту, точнее, я уже забрала и выступаю в статусе про-атлета, все соревнования у меня будут за рубежом. В России соревнований у меня больше нет. По-моему, 1 или 2 турнира всего есть в течение года в России. Но, тем не менее, выступать я буду в совершенно разных странах, вообще прям в разных уголках этой планеты. Собственно, я начала готовиться до первого турнира. У меня 3 месяца. Понятно, что на протяжении 1,5 лет я не отдыхала, я точно так же тренировалась. Единственный момент, что сейчас я, конечно, немножко потеряла количество мышечной массы, естественно, в период функционального тренинга, мышцы погорели, и сейчас я возвращаю объемы. Я сейчас не на сушке, внимательно для всех тех, кто сейчас будет смотреть ролик и говорит, да она же жирная. Ребят, я не на сушке и не на наборе, нет, я просто в таком спокойном периоде тренинга. Я кушаю сейчас примерно 2000 калорий, у меня чистое питание, можно сказать, что я еще даже не считаю колораж, я просто нормально ем, качаюсь, сплю и набираю мышечную массу. Про тренировки расскажу вам чуть попозже, мы даже отправимся в зал, и я вам покажу свою тренировку. Собственно, разберем основные аспекты, которые вас точно будут интересовать, и первое, это, конечно же, питание. Но сегодня об этом я рассказывать вам не буду, потому что, опять-таки, сейчас я нахожусь не на стадии сушки, у меня просто чистый сбалансированный рацион. Я вообще практически не считаю калории, я просто кушаю достаточно много мяса, рыбы, овощей, собственно, фруктов и углеводов у меня пока в рационе тоже достаточно много. Если вы хотите узнать, что конкретно я буду на сушке, как будет выглядеть мой рацион, напишите об этом в комментариях, и я сниму об этом отдельный ролик. Собственно, второй вопрос, который всех точно будет интересовать, это спортпит на сушке. И вот здесь я вам все подробно расскажу. Ну что, вот такой, собственно, достаточно скромный набор у меня спортпита. На самом деле, действительно скромный, потому что в предыдущей подготовке он был гораздо больше, но и, собственно, на сушке непосредственно подводки к сцене, я думаю, что список увеличится. Пока так. Итак, ну что, начнем с самого, наверное, главного, с протеинчика, который сейчас я употребляю в достаточно больших количествах, либо после тренировки, либо перед сном, когда я уже не могу есть, а есть сейчас надо много для того, чтобы росли мышцы. Собственно, мой топовый, самый любимый продукт от моей протеин, это изолят. У меня есть и сывороточный протеин, и говяжий протеин, мой протеин, но вот это я люблю больше всего. Это лимитированная линейка, поэтому заходите на сайт, обязательно ловите его и заказывайте сразу себе несколько банок, потому что разлетается он моментально. Супер легкий, на вкус как БЦАшки, я его прям очень сильно люблю. Дальше, естественно, БЦА в составе 2:1:1 в пропорциях точнее. Пью я его сейчас тоже очень много, и во время тренировок, и в периоды, когда я не могу поесть, и такое бывает, когда я на бегу, у меня куча съемок или каких-то поездок, все время БЦА у меня с собой в сумке, я их закидываю. Супер настоятельно рекомендую вкус джин-тоник, это бомба. Неизменно, естественно, омега-3. Ее я пью уже на протяжении, не знаю, 5, наверное, лет. Все мои подписчики об этом знают. CLA также неизменно. Всегда присутствует в моем рационе. 5-HTP, замечательная добавка, которую употребляю перед сном. Это тоже аминокислота, которая помогает восстанавливаться нашей нервной системе. И все того, что тренировок сейчас много, и организм в тотальном загрузе, это очень хорошо, собственно, нормализует работу нашей нервной системы и регулирует наш сон. Тоже всем советую, если
Если плохо спите, обязательно. Вот здесь у меня в коробочке, у меня нет упаковки, просто я уже почти все допила. Потрясающая добавка, которую, к сожалению, я открыла для себя только в этом сезоне. Это комплекс B-стресс, комплекс витаминов группы В, который также регулирует работу нашей нервной системы, останавливает все наши катаболические процессы в организме, да, то есть разрушение мышечной ткани, собственно, помогает накачаться, быть сильным, красивым и здоровым. Обязательно рекомендую. Вообще, витамины группы В имеют огромный список полезных свойств, начиная от регуляции работы там, ЖКТ, нервной системы, сердечно-сосудистой системы. В общем, витамины группы В это наш такой, знаете, фундамент вообще для функционирования нашего организма. Глютамин, добавка, которая у меня очень часто появляется вообще в роликах, собственно, тоже аминокислота, которая нужна нам, во-первых, для поддержания работы, естественно, также нашей нервной системы, это раз, и плюс ко всему глютамин обладает иммуномодулирующими свойствами, то есть на подготовке, когда вы находитесь в состоянии стресса, когда у вас много тренировок, для того, чтобы не болеть, обязательно пейте глютамин, ну и вообще в осенне-зимний период я всем рекомендую его принимать. И вот такая интересная добавка у меня появилась в этом сезоне, это L-орнитин. Орнитин это вообще соль. По большому счету она также нужна для того, чтобы все наши катаболические процессы замедлялись, а анаболические ускорялись. То есть для того, чтобы мы, собственно, набирали именно мышечную массу непосредственно. L-орнитин я пью перед сном, собственно, дозировку, которая указана на упаковке, это 1 скуп, запиваю водой. Мерзость страшная на самом деле, потому что это в чистом виде соль. И, конечно, собственно, производитель рекомендует употреблять его там со смузи или там еще с чем-то. Я вообще спортпит люблю пить, вот знаете, чисто гадом просто. Я закидываю черпак и все. Точно так же, как и глютамин я не развожу. Я просто беру скуп и запиваю водой БЦАшкой также. Глютамин пью перед тренировкой за 10 минут обязательно для того, чтобы было хорошее насыщение мышц всеми полезными питательными свойствами. Итак, собственно, вот такой у меня сейчас запас спортпита. На сушке, естественно, добавится больше витаминов, и что-то из этого поменяется. Естественно, весь спортпит у меня есть благодаря моим замечательным спонсорам MyProtein. Ссылка на MyProtein останется в описании этого ролика. Не забудьте про промокод СОКОЛ, который даст вам очень хорошую скидку. Собственно, сейчас у нас будет очень интересный этап взвешивания. Посмотрим, сколько я вешу на начало вообще подготовки, в принципе. И после этого мы с вами отправимся в зал. Итак, друзья, взвешиваюсь на умных смарт-весах Peacock. У меня сейчас модель S3. Я очень люблю этот гаджет. Он уже безумно давно находится у меня дома. Сейчас у меня обновленная модель. У меня есть еще модель мини, которую я беру с собой в отпуск. Прелесть этих весов в том, что помимо веса, непосредственно массы вашего тела, весы дают вам анализ более чем по 10 показателям разных параметров. Да? Это содержание жира в организме, содержание воды, вес скелетной массы. Они даже рассказывают вам о скорости вашего метаболизма непосредственно. И не смотрите на мой утренний вес, собственно, просто потому что мы снимаем ролик не с самого утра, взвешиваюсь я, конечно же, натощак. Сейчас я вам продемонстрирую это доказательство и, собственно, продемонстрирую плюс ко всему главный плюс-то весов. Это, конечно же, приложение. Супер простой интерфейс, очень удобно пользоваться, и оно максимально полезное, потому что оттуда вы можете вытащить большое количество важной информации. Собственно, мой утренний вес был 56,5, да, а сейчас 57,9, более чем практически 1,2 килограмма, 1,4 килограмма, просто потому что я уже, естественно, ела и пила несколько раз, это совершенно нормально. Собственно, вот так выглядит приложение. Во-первых, самый главный бонус — это то, что вы можете взвешиваться на этих весах буквально всей вашей семьей, да, в личном кабинете вы просто выбираете, чей профиль. Вот сейчас открываем мой. Во-первых, здесь большое количество графиков, которые позволяют вам отслеживать вообще динамику вашего, собственно, процесса похудения. Вы видите, когда плюс, когда минус, вы можете проанализировать, как продукты питания влияют на те или иные показатели, или там тренировочный процесс, к примеру. Далее, собственно, открывается очень большой отчет о ваших показателях тела. Вот, пожалуйста, вес тела, телесный жир, мышцы, индекс внутреннего жира, вода в организме и еще большое количество всяких разных полезных показателей. Плюс очень
Удобно то, что приложение дает вам советы, да, определенные, говорит, на что обратить внимание. Допустим, у вас высокое содержание подкожного жира в организме, и вам приложение об этом сообщит и скажет: обрати на это внимание и тренируйся активней. Для того, чтобы пользоваться мобильным приложением, вам просто нужно подключить весы к своему смартфону. Вы можете сделать это через Wi-Fi или Bluetooth, в зависимости от модели, которую вы выбрали. Ну и для моих дорогих подписчиков, естественно, я дарю вам промокод Соколова, который даст вам 20% скидку на весы. А при заказе весов Peacock S3, S3 Lite или Mini Pro у вас будет дополнительный подарок. Это вот такие замечательные фитнес-ленты. Собственно, пришли мне вот такие 3 красивых фитнес-ленты, которые вы можете использовать для домашних тренировок. Ну и, собственно, помимо бонуса в виде скидки и фитнес-лент, вы еще и получаете каталог видеотренировок на все мышечные группы. Плюс есть тренировки для мужчин, поэтому вы можете смело пользоваться резинками, тренироваться дома и отслеживать все изменения, собственно, с помощью вот этого замечательного гаджета. Ссылку на весы я оставляю в описании этого ролика. Собственно, пользуйтесь, делитесь своими впечатлениями. А я отправляюсь сейчас выбирать купальник. И после этого мы с вами поедем в зал, где я покажу свою тренировку и расскажу все аспекты тренировочного процесса. Мы со Славочкой вместе приехали мне выбирать. Обожаю выбирать купальник. Новый купальник на сцену. Мы приехали, между прочим, в офис, шоурум SV Bikini. Первый золотой мой легендарный купальник шили мне девчонки, они находятся в Питере, но к моменту сегодняшнему они уже расширились, и теперь у них есть шоурум в Москве, куда ты можешь приехать и выбрать купальничек вживую. А сейчас мы этим и займемся. Слава будет помогать. Ну что, собственно, мы у СВшек, и первый год, который я меряю, фиолет. Ваши комментарии, мужчина. Двойной бицепс спереди. У нас нет такой вообще-то позиции. Красивый. Но мне кажется, только поинтереснее по цвету. Да? Можно. Первый, который мерила, был вот такой. Да, очень здесь же смотрят одни профессионалы все. Вообще-то да. Ну, это как градиент. Но он ярче гораздо, чем его. Он еще ярче за счет того, что он на бифлексе сделан. Вот, еще один, пожалуйста, красный. Слава мне доказывал, что не важно, какого цвета купальник. Вот красный мне не идет. Выглядит, как будто бы вот типа изюминки какой-то нет, мне кажется, да? Yes. Классика. Ну вот. Еще один. Еще один, чуть-чуть поярче. Здесь 2 красных. Сейчас ярко-красный бордовый, да? Такой умный. Но все равно, вот не в моих правилах приступать просто в красных купальниках. Ну что, это был самый быстрый выбор купальника, просто потому что я была со Славой. Я в шоке. Если бы я была без него, я бы часа 2 выбирала, но, в общем-то, с цветом мы определились, пока не скажем какой. Самое интересное, стойте, что когда Слава узнал стоимость купальника, он обалдел. Ребят, стоимость купальника, если это китайская страза, минимальная цена 23 000. Мой купальник будет стоить в районе 50, потому что это будут Сваровские. Слава интересно отреагировал. Что ты скажешь на этот счет? Можно реально купить 5 бутылок вискаря. Коть! Ну, дорого, да, действительно. Очень дорого. Понятно, что это очень вообще развлечение, знаете ли, не из дешевых. Вот. Но, тем не менее, самое главное, что мы определились с цветом, фасоном. Теперь на протяжении где-то месяца девчонки будут мне его шить. И на сцене в этом сезоне я буду блистать в новом купальничке. На сцене в этом сезоне ты будешь побеждать в этом купальнике. Так Ой. Блистать. Какой смысл там блистать, если ты 20-я? Я уже жду, не дождусь вообще сезона. Осталось до первого турнира 3 месяца. 2 дня. А я пошла сейчас кушать свою еду из контейнеров и отправлюсь в зал на тренировку. Ну что, друзья, собственно, мы с вами оказались в зале. Тренируюсь я сегодня в замечательном зале Комета Black на Трубной. Спасибо им большое за гостеприимство. Ссылку на этот зал, собственно, я оставлю в описании этого ролика. И мы переходим к тренировочному процессу, собственно, в период моей подготовки. Выглядит он следующим образом. Тренируюсь я сейчас 5 раз в неделю, плюс 2 дополнительных дня кардио. То есть 7 тренировок в неделю. Это, собственно, классика жанра. Вообще я тренировалась всегда так в рамках подготовки. Для меня там сделать 17 турниров за 1,5 года — это абсолютно адекватная история. Вот, поэтому мы переходим к тренировке. Сегодня у меня очень интересный сплит, достаточно тяжелый. Это спина и ягодица. Тренируюсь я сейчас следующим образом. У меня есть отдельный день на квадрицепс, да, полноценная прям тренировка базовая на переднюю поверхность бедра.
тренировка грудь-плечи, тренировка, собственно, на спину и ягодицы. Это третья тренировка. Еще есть сет отдельный, полноценный, прям на бицепс бедра и на ягодицы. И в оставшийся день я тренирую еще чуть-чуть середину спины, трицепс и немножко добавляю бицепс. Такие маленькие мышечные группы, все вместе. Ну и, собственно, кардио. На кардио пока сильно я сейчас не давлю, да, потому что, опять-таки, организм обладает очень таким свойством адаптироваться к нагрузкам, и чем больше кардио вы делаете в период подготовки, тем хуже кардио будет работать непосредственно в период сушки. Поэтому сейчас после тренировки я делаю минуток 20-30, и то не всегда, и в полноценные, собственно, дни отдыха у меня отдельный такой кардио-сплит большой. Вот, ну, собственно, все, хватит болтать, я разогреваюсь, и прям сегодня полноценно вместе со мной будете тренироваться. Делаем просто 4 подхода подтягивания широким хватом. Вес беру, вот как видите, вообще совсем небольшой, 47 килограммов. То есть прям сильно там напрягаться на подтягиваниях я не буду. Я вообще никогда не была сторонником того, что нужно брать большие веса. Даже сейчас, когда я работаю на восстановление, собственно, мышечной массы, все равно вес небольшой, но очень хорошая, глубокая, детальная проработка мышц за счет включения вашего головного мозга. Грубейшая ошибка, которую я допустила в начале нашего сегодняшнего ролика и тренировки, это то, что я пошла на тренировку спины в корсете. Как видите, я его снимаю. В корсете тренировать спину не надо ни в коем случае, потому что в противном случае у вас включается только верх широчайшей мышцы спины, а низ не включается. Соответственно, будет асимметрия. Поэтому корсет я снимаю и работаю, собственно, оставшуюся тренировку без корсета. Вот. Вот так. У меня есть там пресс, нет? Есть. Есть, реально? 8 кубик. Ну не, есть. Собственно, подтягивание, 4 подхода сделано. Работа была на широчайшую мышцу спины, на ее ширину непосредственно, да, чтобы ты на сцене была кач-машина, у тебя были красивые пропорции. И мы двигаемся дальше. Сейчас будет вертикальная тяга блока, да, в блочном тренажере, груди. Обожаю это упражнение, чувствую там отлично спину. Также 4 подхода по 15-12 повторений. И есть очень интересный нюанс на вот этом упражнении для всех тех, кто не чувствует работу широчайшей мышцы спины. Смотрите, первое движение мы подаем плечики наверх, растягивая широчайшую. Затем мы сначала сильно опускаем плечи, лопатки вниз, то есть мы уже включили середину спины максимально. И уже после вот этой точки мы начинаем выполнять тягу. Растянули широчайшую мышцу спины, воткнули лопатки и потом дотянули. В таком исполнении абсолютно каждый из вас должен хорошо прочувствовать работу широчайшей спины. Собственно, мы с вами продолжаем тренировку. Следующее упражнение на проработку середины спины. Тяга штанги в наклоне к поясу узким открытым хватом. Терпеть не могу это упражнение, если честно, потому что чувствую спину там плохо. Вот прям сколько ни стараюсь, все время у меня с этим трудности. Но тем не менее делаю. Вес тоже беру небольшой, 20 килограмм всего. Едем дальше. Собственно, это уже 4-е упражнение на широчайшую мышцу спины. Вот это как раз-таки одно из моих самых любимых упражнений. Тяга гантели по одной руке в упоре. Также широчайшая мышца спины. Работает веса небольшие. Вот взяла себе 8 и 12 килограммов. Больше, собственно, брать не буду. 4 подхода по где-то 10-15 повторений на каждую сторону. Есть очень интересный нюанс в технике. Вот мне ее поставил мой предыдущий тренер. Собственно, нюанс следующий. Мы встаем, да, у нас, естественно, достаточно прогиб поясницы. Ладонь у нас находится четко под плечевым суставом.
и плечи находятся на одной линии. И, собственно, первое движение, с которого мы начинаем, это, получается, левой рукой. Сейчас я упираюсь в скамью, чуть-чуть приподнимаю правую лопатку и плечо, и уже из этого положения дотягиваю гантель. Да, то есть прям сначала плечо, лопатка, потом дотянула. Чуть-чуть отдыхаем и, собственно, двигаемся дальше. Есть очень интересный еще вопрос, который часто задают по поводу отдыха между подходами. На самом деле вопрос, конечно, сугубо индивидуальный, и он всегда по-разному выглядит, потому что там, в тренировке спины, да, я чувствую до там, восстановления. Понятно, что вопрос растяжимый, но восстановился пульс, восстановилось дыхание, едем дальше, да, то есть это где-то 40-50 секунд между подходами. Если мы говорим про тренировку ног, естественно, там чуть сложнее интервалы работы, хотя я не придерживаюсь позиции, что нужно там отдыхать по 2 минуты между подходами, иначе ваша тренировка растягивается. А как известно, тренировочный процесс дольше, чем 1,5 часа вообще не имеет смысла, потому что начинает, естественно, гликоген использоваться из мышц, мы просто-напросто горим на тренировке, поэтому в ногах отдыхать чуть подольше. Но тренировка, тем не менее, в ноги получается супер объемная, она длится 1:40, 1:50, как правило, она тяжелая, она многоповторная, упражнений много, поэтому в тренировку ног обязательно у меня с собой мешок БЦА, который я закидываю постоянно, иначе просто-напросто я к середине тренировки уже хочу есть. Сейчас перед тренировкой выпила глютамин от MyProtein, собственно, и после тренировки у меня будет хорошая порция БЦАшек. Вот. А мы переходим ко второму подходу. Вот как раз 40 секунд поболтала, едем дальше. Итак, собственно, с упражнениями на спину закончено. Вообще у меня в программе еще обязательно гиперэкстензии, но я переношу гиперэкстензии на конец тренировки, потому что в противном случае у меня сильно забивается поясница, и мне очень тяжело работать на непосредственно ягодицы. Поэтому 4 полноценных тяжелых упражнения на спину я сделала. И следующая часть — это, собственно, наши ягодицы. И первое упражнение в этом блоке — это реверанс с гантелями, выпады диагональные с акцентом на проработку нашей большой ягодичной, для того, чтобы попа была такая мясистая и хорошая. Собственно, это упражнение я добавляю. Беру достаточно хороший вес, вот начинаю с 7, потом дойду до 10 и делаю буквально по 10 повторений на каждую ногу. На самом деле, в процессе конкретно этой подготовки я не делаю акцент вообще ни на что. Хорошо, что у меня была прекрасная база, это предыдущий соревновательный сезон, и сейчас, по большому счету, мне не нужно там прорабатывать отдельные ягодицы или плечи и так далее, вообще нет, то есть у меня просто идет конкретная база абсолютно на все тело, и это совершенно прекрасно. Ну и опять-таки, сказать, что что-то где-то отстает, достаточно сложно, потому что пока я не на сушке, да. Вот сейчас через месяц, когда уже начнет уходить лишняя вода, когда начнет уходить лишний жирок, там уже будет прорисовываться конкретно форма и силуэт, и там будет видно, собственно, точечно, над чем работать. Пока это просто такая хорошая, добротная база абсолютно на все мышечные группы. Собственно, вот отличное упражнение реверанс на проработку ягодицы. Берите себе обязательно на заметку. Я выпады терпеть не могу просто, как и все упражнения, мне кажется, силовые. Но, тем не менее, ягодицы от них растут прям прекрасненько. Так, второй подход. Мы увеличиваем вес, но также оставляем 10 повторений. Следующее упражнение на нашей ягодице, в нашей замечательной тренировке, это гиперэкстензия с акцентом на бицепс бедра и ягодица. Супер противоречивое упражнение, кто-то делает, кто-то не делает, там правильно, неправильно.
Я делаю все исходя из своего опыта. Я ягодицы с помощью этого упражнения накачала и вам советую. Собственно, выглядит оно следующим образом. Мы опускаемся на скамью для гиперэкстензий, носки стоп разворачиваем под 45 градусов, опускаемся вниз, и далее подъем у нас идет только за счет сокращения ягодиц. То есть мы мысленно расслабляем весь корпус. Вот все, что ниже крестца у нас расслаблено. Нажимаем пятками в платформу, напрягаем наши ягодицы, бицепс бедра и поднимаем себя наверх только за счет напряжения в ягодичных мышцах. Да? То есть мы прям губки максимально прижимаем, спина при этом расслабленная. Я не беру здесь вообще практически веса, вот 5 килограмм это предел, там 10 это супер максимум, потому что в противном случае вы чувствуете здесь спину, здесь акцент у нас должен быть все-таки на нашей ягодице, поэтому и без веса здесь можно их замечательно проработать. Заключительное упражнение нашей сегодняшней тренировки, слава богу. Тренировки супер объемные на самом деле. И на ягодице всего-то 3 упражнения, просто потому что сегодня не основная тренировка на ягодице. Я их качаю отдельно, тяжелая, полноценная тренировка. Сегодня просто такая, как добивочка. Это отведения, мои замечательные, любимые отведения, которые выполняю в совершенно разных форматах, как вы знаете, там по 100 повторений, по 200 повторений с наклоном вес. Нет, в этот раз все будет просто. Опять-таки, обращаясь к тому, что я просто работаю сейчас в силовом формате, по классике. Это будет стандартное отведение с наклоном корпуса вперед. 4 подхода по 25 повторений с задержкой верхней точки. Все, ничего сложного. Ничего сложного, кроме самого факта выполнения упражнения, я уже не могу. На самом деле фишка в том, что я привыкла за полгода последних тренироваться в формате интенсивном, функциональном. И ты пришел, 40 минут оттарабанил и ушел домой. А теперь тренировки долгие, тренировки такие монотонные достаточно. И ты такой тренишь, смотришь на часы, прошел час, и ты сделал еще только половину комплекса. Но ничего, нытье это не про нас, мы едем дальше. Ну что, друзья, вот такая тренировка сегодня у нас получилась. Обязательно возьмите себе на заметку, попробуйте повторить и в комментариях поделитесь своими ощущениями. В общем-то, я надеюсь, что вы досмотрели видос до конца и вы рады этой ошеломительной новости, что я наконец-то возвращаюсь на сцену. Я сама этому очень рада. И, собственно, в этом году на канале вас ждет большое количество влогов с соревнований, потому что подготовка идет полным ходом. Осталось 3 месяца до турнира, и турниров в этом году будет очень много, я на это надеюсь. Собственно, все это мы будем вам показывать и рассказывать. Не забудьте подписаться на канал, поставить лайк, нажать на колокольчик для того, чтобы не пропустить новый выпуск. Собственно, с вами была Машка Соколова. До новых встреч, пока!